Но ну, старт всегда тяжело оценить, да. Мы при, приехали, как бы все хорошо, что действительно условия в Южном хорошие. Кондиционер, и гостиницы и здесь. Как бы никаких проблем нет для хороших тренировок. Я думаю, что мы хорошо сегодня работали. И как оценить старт, да, то ну. Тяжело, я же говорю, первый день, все ребята очень хотят себя проявить, я уверен, и каждый хочет попасть в сборную, потому что это престиж твоего имени, да, представлять свою страну, все-таки престиж твоего клуба, в котором ты играешь, чтобы попасть в сборную и быть представителем клуба в сборную, поэтому, я думаю, все пытаются показать свои лучшие качества. я говорю, первый день пока еще тяжело оценивать, есть какие-то свои упражнения, конечно, по сравнению с прошлым сезоном, ну, другие совсем, да, но тот же... Рич приехал, да, это по разминке, по физподготовке он приехал. Сейчас мы, конечно, больше с ним работаем. Сейчас тренировки посвящаем чисто ему. Ну, у нас есть Хорватия, да, есть Венгрия, с которой мы подались постоянно, да, все игры, которые были тяжело и на выезде, и дома. И которые команды я, допустим, не видел. Ни Астри, ни Швейцарии, они пришли из дивизиона, дивизиона Б, который, да, объединился. Сейчас не дивизиона Б. Но я уверен, что они будут тоже очень кусаться, цепляться и ну, задача нам поставлена первое место в группе. Нельзя выходить, да, и сказать, ну, мы хотим второе занять, квалифицироваться, все. Да. Или там лучшими третьими стать, да. Конечно, хочется выиграть под группу. Для этого нужно выходить каждую игру и, и бороться. Команда действительно, лучшие ребята собрались. Поэтому, я думаю, стоит побороться за победу в группе. Я думаю, набраться терпения болельщикам пока что. Сейчас идет физическая подготовка, да. ну, наверное, все спортсмены это говорят, набраться терпения, мы покажем результат. Но как бы когда ты приезжаешь из отпуска, да, ты готовился самостоятельно, но когда ты приезжаешь и два-два с половиной часа ты работаешь максимально, на как бы тебя подгоняют, когда ты сам работаешь, ты тяжело себе подогнать, да. сюда приезжаешь и сразу начинается крипатурка, все начинает болеть, турнир будет под нагрузкой, поэтому. Ожидать там результата. Лучше, лучше, конечно, показать результат в отборе уже на чемпионате Европы. Поэтому пусть там болельщики наберутся терпения, дождутся официальных игр. Конечно, мы будем в каждой игре стараться выигрывать, потому что здесь, особенно в Южном, да, здесь мы приезжаем как бы и это наша страна наш город и приедут они приедут сюда в гости как бы тоже я думаю будет под нагрузкой и, и как бы говорить что это как бы отмазка что мы будем под нагрузкой ну нельзя мы будем стараться конечно каждую игру выигрывать добиваться максимального результата пусть смотрят может быть они увидят что-то положительное в нашей игре